Почему мое мнение, что костер они жгли и пили чай до того, как они погибли? Потому что если бы этот костер был бы позже, они бы развели его достаточно большим, и, по крайней мере, некоторые бы не погибли от замерзания, как это мы видим в уголовном деле. Но, разведя костер, попив чаю, этот костер у них потом потух, и они уже после трагедии просто не смогли его развести. Вот это вот мое мнение. Что происходит дальше? Они спускаются к ручью. Это всего 64 метра от места костровища. Там они нарубают верхушки елочек. Эти верхушки им нужны для вполне логичной и понятной для меня цели.